Можно вот так вот чуть-чуть? Раньше у каждого продвинутого тинейджера были ролики и скейтборд. Сейчас их место занимает более модная вещь. Наверное, сейчас не к каждой работе отношусь так ответственно, как тогда, когда пришла на МТВ. Это был первый-первый сюжет в жизни. И эти самокаты... Как я их везла с левого берега, два, один старый, другой новый. но ну, новый хоть собирается хоть как-то. Старый это мой был с детства, а новый это был ребенка чего-то там, не помню даже. В общем, я на все лето у него забрала этот самокат, потому что мне некогда было на НТВ съездить на летних каникулах, собрать самокат. В общем, пока я приехала, на нем уже покаталась вся студия. С того часу минуло 9 лет и купа житивых подеев. Переезд в Харькова, навчание на профессийного отеля-репортера, работа в разных ЗМИ. Было больше энтузиазма как-то в прошлом телевидении. Сейчас оно все такое более сырое. Ну, я не знаю, тогда было более живее. Я не помню точно, почему возникла идея снимать 60-е. Помню очень хорошо, как мы это все рисовали, как это все происходило помню, что я должна была быть на свидании где-то часов с 11 вечера, а съемка продолжалась где-то до двух ночи. И я помню, очень сильно отгребала от тогда своего молодого человека, когда я приехала в 2 часа ночи на дискостан, сказала, вот она я. То телевидение мне нравилось, наверное, больше. Может быть, потому что я как-то по-другому относилась. То есть для меня это было не работа, а удовольствие. Сейчас как бы и работа, и удовольствие, но больше работа, потому что опять-таки зарабатывание денег банально. То есть, а тогда это было какие деньги? Кто бы там думал? То есть тогда хотелось что-то творческое. Думал, какой же сюжет сделать, чтобы его запомнилось. Провинция на берегу моря. Конечная станция. Жизнь остановилась. Ты хочешь самореализоваться, но не веришь, что в Мариуполе можешь достичь своих целей какая разница, оденешь ты оранжевые штаны с клетчатыми карманами или возьмешь в руки микрофон и выскажешь в эфире свое мнение. Все равно ты останешься личностью. И совершенно не важно, где живет эта личность, в провинции или в столице. Роздуми щодо самореалізації в провінції, невпевненість в своїх можливостях і тремтячий голос за кадром поступово замінилися дорослими вчинками, досвідом і чітким розумінням, любов'ю до телебачення в собі, а не до себе в телебаченні. І здавала свій журнал, було діло. Після нового року приїхала в Харків і не можу я журнал робити, хочу я на телевідені. Якщо буквально там через два дні увидела об'явлення, що нужен. Журналист? Нет, ведущие нужны были. Я думаю, а, пойду схожу. Прихожу, говорю, ну, знаете, я не хочу быть ведущей, я хочу быть редактором. На меня посмотрели, ничего себе амбиции у девочки. И снова через два дня мне позвонили и сказали, ну, нам нужен главный редактор, приходите, работайте. Уже давным-давно работаю за кадром, совсем за кадром, и в кадр давным-давно не лезла. Я считаю, что, наверное, больше моя работа все-таки за кадром. Мне как-то она ближе, роднее, то есть больше технических, какой-то там монтаж, операторская работа. Это мне вот как-то уже ближе стало то есть журналистику, я уже выросла из нее, наверное. Я долго думала, чем закончить этот сюжет. И мне кажется, что в жизни надо попробовать много. Но это все, с чего тоже начинается, дебютируйте и показывайте всем свои способности.